Обращаясь к опыту последней президентской кампании и местных выборах, следует отметить, что многие традиционные технологии, как то кампания от дверей к дверям, распространение агитации через палатки, традиционная работа с средствами массовой информации, в первую очередь с телевидением, они, в общем-то, уже начинают терять собственную актуальность. Наиболее затребованными становятся технологии непосредственного общения с избирателями, это так называемые горизонтальной избирательные технологии когда информация доходит не от абстрактных допустим телевидения либо газет а от конкретных людей с которыми общаются те или, иные, те, те или иные граждане в этой связи очень серьезно возрастает роль интернет ресурсов в частности социальных сетей которые становятся сами по себе не только площадками на которых люди общаются обсуждают или иную информацию но и становятся носителями новостей на сегодняшний день такие социальные сети, допустим, как Facebook, уже становятся, Twitter, они становятся, собственно, носителями совершенно новых сообщений, новостей, и очень часто теперь уже традиционные СМИ начинают ссылаться в собственных сообщениях именно на информацию, которую вешают на блогах либо в этих социальных сетях, размещают украинские политики. Теряет точно так же актуальность традиционной технологии скупки голосов. Они фактически проваливаются в многих случаях затраты. А затраты эти огромные на содержание подобных маркетинговых сетей. К сожалению, их время, в общем-то, безвозвратно ушло. Ну и, безусловно, поскольку следующая парламентская кампания, как и прошедшая местная, будет уже проходить в условиях мажоритарной кампании, по крайней мере, как минимум половина депутатов Будут избираться в мажоритарных округах. Подсчеты нашей кампании говорят о том, что из нынешних народных депутатов Украины из 450 действующих народных депутатов только лишь 86 имеют опыт избрания в мажоритарных округах. Остальные избирались только по партийным спискам. Поэтому, конечно же. Возобновление мажоритарного компонента во многом призвано будет оживить компанию и такие, в общем-то, позабытые элементы, которые будут очень важны, как непосредственное общение с избирателями, то есть это встречи, это какие-то конференции, то есть живое общение.